существенная разница между Донецкой областью и Луганской. Луганская это энергетический остров в Украине. Нету никаких других сообщающихся сосудов, кроме как та ТЭС, которая находится в Счастье. Если не дай бог произойдет какое-то повреждение ТЭС в Счастье, то фактически вся Луганская область останется без электроэнергии. На Донецкой области там нету такой критической ситуации, потому что там есть линии ЛЭП, уходящие в вглубь территории. И в случае острой необходимости можно будет регулировать переключением снабжения. Я бы хотел еще просто сказать по поводу военного пути решения конфликта. Мне очень понятна позиция, эмоционально понятна позиция военных. Я и сам, честно говоря, наверное, на 99% в душе военный. Но так как я последние полгода достаточно фундаментально начал заниматься проблематикой гибридных войн, то на сегодняшний день в мировой концепции ведения гибридной войны на военную составляющую относится лишь 20%. Я